говорит, ну не хочешь делиться, тогда мы вас закроем. И принимают решение закрыть НАБУ, но не закрыли. И, ну и НАБУ ничего не делала, пока не запал жареным, я так понимаю. Правильно, Леш? И все, теперь побежали. Ну, Туда побежали, сюда. Тут... Пешки пострадают, но главный, он читает интервью и говорит, с коррупцией, особенно в энергатами, треба, треба бороться. Потому что мы будем сидеть без света. Потому что, когда он говорил, защищайте электростанции, он забыл проконтролировать. Ты знаешь, что так, так сказать, сделайте, но не пойти проверить. И просто за это заплатить. Но ну, так же не бывает. Андрей, это все равно, что выпустить человека в боксерский ринг, у которого э, руки, короче, блин, как, как, ну, у которого не рабочие да, или просто а, без да. человека выпустить в боксерский ринг и сказать да. ему, понял, чур головой не бить. Ты понимаешь? Да, ну да. то же самое. Мы все, тут подруга какая-то у нас сидит, Ирлен. Пишет на английском. Пишет, украинцы едут домой. Думаю, ладно, бог с ним промолчу. Три высших образования, два красных диплома. Я бестолковый, ну, языки не знаю. Она посидела, подумала и добавила домашние тараканы из Европы. Ты понял? То есть сидит кляча, которая понимает, о чем мы разговариваем, но пишет на английском языке и сидит, вдохновляется, думает, что никто, короче, иначе не знает. Я вам так скажу, мадам, а у Федерзейн мой комендант. я воль мой Так что цукин цукин сабсарейт, а И вперед из песни «Гудбай моя лава». Ти уже забудев. Ну, сейчас Там еще нам рекомендували державною мовою спілкуватися, але в мене в паспорті написано мьюзик какой-то там много-много вверху. Я написав, що удалить, і ну, я зрозумів, що глупості більше не будет. Взагалі треба спілкуватися з державною мовою. Нам написали. Слушай, сап уже выложил официальные цифры по поводу того, на якій мові треба спілкуваться. Какой сам?